Де городські власті? Чого немає автобусів? Знаєш, що сьогодні дуже багато людей сюди їде, туди, назад. Де автобуси, де доповнительні, де всі останні. Невозможно уехать, это уже однозначно, потому что они оттуда идут полные, здесь сесть невозможно, и, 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 и там сесть невозможно. Да конечно. Просто никакой организации вообще, такое отношение к людям кошмар. С 10 микрорайона сісти невозможно. Маршрутки идут перекошені, битком забиті, не становляться. Мы зараз приехали сюда, а тут уже как получится.